Роман Григоровичу, будемо починати власне з оперативних повідомлень. Російські війська із ночі посилили обстріли на півночі Харківської області. Мова йде про Вовчанськ, це менш ніж у 10 кілометрах від кордону із Росією. Власне, те, що зараз у місті, яких руйнувань ворог завдав мережею, ширяться зараз ці жахливі кадри. Наші військові говорять про те, що намагаються росіяни прорвати оборону збройних сил, але атаки ворога зараз вдається відбивати. Керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко попередив, що зараз з боку росіян буде дуже багато вкидів. Що зараз відбувається? От як ви бачите цю ситуацію? Прогнозіруємо ситуацію. що ми з вами проговорювали останні півтора два місяці. То є будуть намагатися на всей линии границы в 600 километров где-то от Сум до Харькова, пытаться связать наши войска и пытаться вытащить резервы, которые нужны нам на Восточном фронте. То есть эти бои, которые они будут проводить, они не масштабного плана, не стратегического плана, а вот именно для того, чтобы растянуть по фронту наши войска, уменьшить плотность войск на восточном направлении, там, где россияне будут пытаться дальше продолжать давить, по крайней мере, попытаются выйти на оперативный простор в районе Покровска. То есть вот одна из задач. В принципе, еще раз повторюсь, прогнозируемые, это есть не только аналитики, даже естественно, генштаб это все прогнозировал, мы это все видели, подготовку к такого рода авиат действиям российским. Потому идет противодействие подтянуты резервы но ну а без этого никак то есть то что россияне в принципе с этой точки зрения планировали не этого добились да действительно нам приходится подтягивать резервы для того чтобы стабилизировать э, линию границы линию фронта сейчас это можно уже называть по, по потому э, и общее направление э, движения россиян тоже понятно почему на волчан э, Белгорода на Волчанск идет железная дорога, которая дальше проходит через Великую Бурлук, идет на Купенск, только с севера. Вот россияне топчатся в районе Купенска только с востока, а это идет с севера севера запада в сторону Купенска железная дорога, вот как раз через Волчанск. Потому они вдоль, а это левый берег Северского Донца. Это тоже понятно, почему левый берег им удобнее, так как рекой прикрываться с правого фланга а там дальше южнее водохранилище, которое расположено на Северском Донце. То есть вот они пытаются, ну будут пытаться, по крайней мере, двигаться вдоль этой железной дороги в сторону Купенка. То есть с другой стороны Оскола уже попробуют зайти. Прогнозируемая подготовка, то есть с нашей стороны есть подготовка к этим действиям российским. Вот мы сейчас ее видим. Да, тяжелые бои. На э, границе. Но это тоже понятно, почему. Потому что у нас, по большому счету, у нас э, граница с Российской Федерацией должна быть линией фронта. И э, было просто дело времени, когда эта граница станет линией фронта. Вот она сейчас становится. Начались с Харьковской области бои вдоль границы. И они, скорее всего, поднимутся аж до Сумской области. То есть, весь этот процесс, весь 500-600 километров это дополнительный участок к линии фронта, причем россиянам она более выгодна, чем нам. Нам намного удобнее двигаться, допустим, в районе Херсона, в районе Запорожья, это ближе к меньше поставка боеприпасов у нас, плечи меньше логистические цепочки, а россиянам выгодно именно восточное или северное направление, как смотря откуда смотреть, потому что со стороны Харькова северное направление. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Сінюгубов сьогодні повідомив про те, що тривають посилені ворожі обстріли з різного озброєння власне на північному напрямку Харківської області, особливо за останню добу, і звернувся він до жителів Вовчанської. Липецького напрямків власне і ще раз проінформував про гарячу лінію, на якій будуть інформувати щодо питань евакуації. Ну і так само про Сумщину. Ви згадали так само останнє повідомлення про те, що росіяни обстріляли з артилерії прикордонні території Сумщини. Ну і є загиблі інтенсифікація обстрілів, от власне цих частин найближчим часом зростатиме цих територій. — Беспокоящий огонь, опять же, для связывания наших войск, для того, чтобы мы оттуда как минимум не убрали войска, допустим, не перебросили их на восток южнее, и для того, чтобы вытащить туда резервы, то есть однозначно они будут усиливать обстрелы вдоль всей 500-километровой, 500-километрового участка границы, причем эвакуация должна быть чуть ли не принудительной, на глубину в 30 километров. Почему всегда мы тоже с вами это говорили, это обязанность любой администрации, хоть основной, хоть оккупационной администрации, на глубину в 30 километров люди должны, гражданские должны быть вывезены, принудительно вывезены. Почему? Потому что работает армейская артиллерия. Дальность работы армейской арты средняя 25 километров, потому плюсом 5 то есть вот эти 30 километров, эта зона должна быть однозначно свободна от мирного гражданского населения. Поэтому если объявляют областные администрации, объявляют об эвакуации, однозначно надо выполнять эти условия. Иначе в конце концов придется все равно выезжать, только уже придется приходить к решению вопроса по принудительной эвакуации. Потому что чем раньше, тем лучше. Эта 30 километровая зона должна быть безопасна. Для роботи військ. Командувач сухопутних військ збройних сил України генерал Олександр Павлюк в статті для The Economist, яка називається Україна вистоїть, якщо отримає потрібне її озброєння. Пише про те, що в найближчі два місяці настане найбільш критична фаза війни. От ключові тези, якраз цього інтерв'ю, хочу з вами обговорити. Павлю пише про те, що Кремль знає, що після того, як Україна отримає достатньо зброї протягом місяця чи двох, ситуація може обернутися проти Росії. І е, так само він пише про те, що Росія продовжить фокусуватися на Луганській та Донецькій областях, але від ідеї захоплення Києва в Кремлі все ще не відмовилися, тому збройні сили готують нові бригади. Частину з них розгорнуть для захисту Києва. Прошу е, ну, Дело в тому, що два місяці це через е, середині літа у нас почнуть з'являтися F-16 самолітів. У Росіян вони прекрасно розуміють, як только бригада зайде F-16, у них одно направление точно начнет сыпаться. Под ударами самолетов, то есть авиационные компоненты, россияне не устоят. Да, в принципе, ни одна наземная часть не устоит, если завоева... после завоевания превосходства в воздухе начинают работать бомбардировщики и штурмовики свободно падающими авиабомбами. Просто нет, нет механизмов удержать ни одно направление, потому россияне прекрасно понимают, что через пару месяцев у них начнутся проблемы на одном из участков фронта, скорее всего, или Херсонской, или Запорожской. Потому они будут пытаться эти два месяца, это как от, окно возможности, вот в, в, эту форточку пытаться будут пролезть, использовать все свои механизмы, выдавят все силы, которые у них есть, а для того, чтобы добежать максимально на запад, то есть попытаться выйти там на границы Луганской области, там Донецкой области, или, по крайней мере, в ту сторону, а потом включить уже того же Макрона с предложениями о заморозке боевых действий и некоторых мирных переговорах для того, чтобы связать руки нашим истребителям нашей авиации, связать руки Малюку Буданову по работе по НПЗ российском, связать руки ВМФ нашему по уничтожению Черноморского флота. То есть для них это будет уже через два месяца уже другая задача, остановить боевые действия а вот за эти два месяца они попытаются максимально захватить территорию. Потому что, естественно, так как привлекут все силы, которые только у них есть, для нас это будет очень тяжелый период. Когда вы говорите про идеи Макрона щодо заморозки, это вы имеете на увазе ось это Олимпийское перемирие, которое он, до речи, сего тижня обговорював с в и так само висловив поддержку такие идеи? Это как раз к тому времени, когда у нас должны появиться F-16, тогда же начинается Олимпиада во Франции. Их Цзиньпин сейчас поднял, поднял их, поднимает их их с Орбаном, папа римский. То есть это будет серьезное давление на наше военное политическое руководство, чтобы пришедшая к нам техника не работала по российским войскам. То есть они сделают все возможное для того, чтобы связать руки нашим вооруженным силам и спецслужбам. Знову хочу повернутися до статті генерала Павлюка в The Economist, Він так само пише там про те, що основна нестача в артилерії та бронетехніці зараз, а не в людях. І ще одна теза, от яку хочу з вами обговорити, це те, пише він, що армія Росії не може здійснювати масштабні дії відразу на кількох напрямках. Тому зараз перевіряє на міцність різних ділянок української оборони, щоб вибрати ті, які вважає найбільш вразливими. Ми останній. Ні, кілька місяців обговорюємо з вами ось ці публікації в різних західних медіа, там з посиланнями на там різних аналітиків і експертів щодо того, якраз що масштабні дії, як вони прогнозують, ці наступальні росіяни будуть здійснювати з кількох напрямків. Тобто, генерал Павлюк говорить про те, що цього неможливо це неможливо. А відтак ті всі публікації це банальний псок. Ну, это может быть просто неконкретные некоторые при, приложения этих публикаций. Дело в том, что опять публикации какие идут, о том, что россияне будут на всех участках, на всех участках фронта, там, где смогут создавать боевые, то есть проводить боевые операции. Для чего? Для растя... для того, чтобы растянуть наши войска растянуть войска по фронту, уменьшить плотность войск на основном направлении. Генерал Павлюк видит это чуть по-другому, то есть как военный, он понимает, что у россиян нет сил и средств, кроме как на восточном участке фронта, в районе Донецка, грубо, проводить какие-то наступательные действия масштабные, стратегические, а не, не говоря там о каких-то оперативных, тактических. Потому он и не видит проблем, да мы тоже, тоже с вами проговаривали, проблем к масштабным стратегическим операциям по Северному фронту от Харькова до Сум нет. Почему? Потому что у россиян просто нет сил, средств создать такую же группировку, как на востоке нашей страны. Ну, нет у них лишних полмиллиона профессиональных войск, полностью экипированных. Просто не существует. Значит, в принципе, в планируемое, вернее, прогнозируемые россиянами операции вдоль 500-600 километров границы с Россией по Брянской, Белгородской, Белгородской и Курской областям. Это беспокоящая операция. Так оно и будет. Но они выполняют задачу связывания наших войск. И вот здесь бы я поспорил с Павлюком по поводу того, что там нам хватает личного состава. Не хватает нам личного состава не хватает и эту нехватку личного состава на линии боевого соприкосновения остро чувствуют наши бойцы. Они прекрасно видят, сколько, какой процент накопления, вернее, такой процент в войсках и в бригадах сейчас на данный момент боеготовых людей. Сейчас вопрос этот надо решать так, так же, как решать вопрос с боеприпасами и с техникой, то есть ставить в строй Профессионала. У нас профессионалы остались одни. Мы за целый год, э, тот же Павлюк, в том числе, они же снимали э, в прошлом году военкомов всех одномоментно всех военкомов сняли. Остановили мобилизацию, э, резко остановили мобилизацию, на год практически ее провалили. Потом законами мобилизационными э, людей отогнали, то есть сняли, э, практически угробили э, патриотические чувства и посылы нашего народа. Почему? Потому что пытаются мобилизационным законом загнать из-под палки в армию. Да люди из-под палки не пойдут в армию ни в коем случае. Да их и нельзя таких брать, которые из-под палки в армию заводятся. Потому осталось одна, один механизм сейчас восстановить личность, то есть количество личного состава, это поставить в строй правоохранителей. Нет уже просто другого варианта. Французы нам не помогут, нам французы не пришлют 100-150 тысяч войск, у них их просто нет. То есть, естественно, страны НАТО та же самая картина, может быть, там сотни, но не, не 100 тысяч. А 100-тысячную группировку можно поставить в строй, введя в состав вооруженных сил Украины наших правоохранителей. В Друг... у нас просто нет другого варианта. До полумиллиона у нас есть внутри Украины правоохранительные органы, которые знают, как обращаться с оружием, знают, что такое служба. Нала знову ж таки, от повертаючись до цього, цієї статті і інтерв'ю генерала Павлюка. Він говорить про те, що Україна зараз створює 10 нових бригад для підготовки до російського наступу. Про мене Григоровичу, про снаряди, хочу з вами поговорити. Президент Чехії Павел в інтерв'ю, яке було опубліковане в середу, 8 травня, сказав про те, що перша партія а це майже 180... Тисяч одиниць боєприпасів буде доправлена в червні, і подальші контракти будуть укладені на п'яти значну кількість снарядів. Прокоментуйте, будь ласка, наскільки от така чеська ініціатива, коли вже ці снаряди будуть доправлені в червні, суттєво вплине на ситуацію зараз на фронті. За маємо О, на даний момент нам нас спасли, якраз американські поставки. То есть вот сейчас то количество снарядов, которые мы получаем, это в основном с и уже этих 60 миллиардов, которые были выделены. Причем Байден сказал, Байден сделал, называется. Действительно, первые партии пошли практически через несколько часов, которые находились там в Польше и в Германии. Но общая, то есть полная поставка, она будет все равно во времени растянута на месяцы. Если считать по всей номенклатуре, которая будет выделена под эти 60 миллиардов, а то э, и на следующий год перенесет, это надо тоже понимать. А для на, нам нужны снаряды э, в больших количествах. И эти 180 тысяч, которые будут заходить и вот, э, с июня месяца из-под э, который нашел э, Петр Павел, они уже э, в, общем, э, в общем планировании их уже учитывают наш генштаб. и Естественно, они пойдут на увеличение тех норм, которые сейчас есть. У нас сейчас есть до сих пор определенное нормирование на ствол, эм, небольшое, но, по крайней мере, начало оно увеличиваться. А когда зайдут вот эти 180 тысяч, то это будет увеличение на несколько раз, раза в три-четыре. В это как минимум плюс, действительно, там еще около на еще 500 тысяч снарядов уже есть финансирование, заключается договора. То есть можно сказать, в этом году, у нас будет достаточное количество боеприпасов, чтобы хотя бы чувствовать какой-то паритет с россиянами. Да, превышений точно не будет, то есть до уровня там, 10 тысяч снарядов в сутки мы не дойдем, как у россиян, но за счет точности артиллерии, за счет правильной, грамотной его, ее применения, в принципе, в паритет по боевому, по боевому накалу у нас, наверное, будет с россиян. Принцип, якщо кількісно брати, паритет із росіянами можливий чи ні? Війна математика, все дуже просто. Росіяни в сутки використовують до 10 тисяч боєприпасів. Киацію ну, гарант... виробництво а... північно корейське 7 тисяч вони можуть производити в сутки боєприпасів, плюс, там, допустим, до 3 тисяч добирать северокорейских, китайських, іранських, там же іранских. Ж... Точно не определишь. То есть около 10 тысяч они могут отстреливать. И они отстреливают иногда чуть больше. А для того, чтобы нам 10 тысяч получать, это мы должны получать боеприпасов 300 тысяч в месяц. Потому 180 тысяч в июне, сами понимаете, это не, не до, мы не доберем их до уровня, допустим, 300 тысяч. Вот пока для того, чтобы был паритет с россиянами, у нас должно быть 300 тысяч в месяц бо, боеприпасов. В принципе, выйти на эту цифру можно с помощью там американцев, с помощью э, того же Петра Павела. Вот у нас э, некоторые представители стран Балтии, э, там также был вопрос по миллиону боеприпасов. Европа э, все-таки их производит. То есть если с миру по нитке, то голому рубашку, рубашку можно собрать. То есть надо просто стремиться к этой цифре. Но реально, э, реально у нас будет где-то по суткам 3-5 тысяч боеприпасов из тех, что, по крайней мере, мы сейчас видим. А стріміться нада к 7-10 тисячам по посудва британська розвідка в своєму звіті одному із останніх писала про те, що Росія модернізувала крилаті ракети Х-101 та про них дві боєголовки. Додаткова боєголовка, призначена для збільшення осколкового ураження цілі. Але водночас, за інформацію британців, росіяни знизили дальність польоту майже вдвічі. Что это означает? Какие цели преследует ворог у такой модификации Для того, чтобы увеличить, допустим, боевую часть ракеты, для этого не изменив центровки, то есть не проведя глубокую модернизацию, а просто вытащить, вернее, поставь, положить в боевую часть именно увеличенную боеголовку, для этого надо уменьшить топливный бак то есть заменить топливо, вес топлива на вес боеприпасов, что россияне сделали. Естественно, уменьшились с 5,5 тысяч дальности полета ракеты до 2,5 тысяч дальности полета. Но лишний керосин ему просто не нужен. Ракета, по большому счету, это такого рода ракеты крылатые. Там двигатель стоит от самолетной, ТРДД, так называемый, турбореактивный двигатель двухконтурный, который запитывается простым авиационным керосином ТС-1 ну, может быть, когда-то децилином для увеличения мощности и не более того. Ну, то есть простой керосин. Убрали там 500 литров, то есть там 400 литров керосина, положили 350 килограмм взрывчатки. Вот примерно так, так они провели модернизацию. Мы иногда в обратную сторону проводим дополнительно топливные баки, располагаем, уменьшаем боевую часть для того, чтобы ракета могла лететь дальше. Но россияне могут себе это позволить. С 5,5 до 2,5 тысяч уменьшить. И это она накрывает практически всю Украину. То есть если с Каспии ее запускают ракету. Ну а нам надо увеличивать было со 150 километров до 300, допустим, тот же, тот же Нептун. И вот за счет уменьшения боевой части добавили расположение топлива. То есть увеличили дальность полета Нептуна, Следующая, допустимо, у нас наша ракета, вона вже буде чудовою. Придеться модернізувати її вже смещением центровки, то тобто, практично другая ракета. Ну, от россияне таке обрізання зробили самі себе. Ця нова версія вона більш небезпечна, і в плані того, як її збивати, так само вона збивається, як і попередня, правильно? Аб абсолютно никаких э, нет новшеств по сбиванию ее, ну, то есть по ее перехвату, ее уничтожению. Так же самое с земли ее даже нельзя определить, какая она модернизованная или нет, с, бо с большой боевой частью или с малой. А вот э, чем она опасна, тем, что ну БЧ вместо 450 килограмм сейчас у них 800 килограмм. Естественно, при ударе это осколочно-фугасная часть. При ударе о землю она вызывает большее разрушение. Ну, раза в полтора, так это точно. То есть разрушения, которые направлены, скорее всего, на попытку пробить те бетонные заграждения, которые мы возвели над энергообъектами. В течение года были возведены то есть, эти бетонные купола, и вот они бились об них, не пробивают. Вот будут пытаться, пытаться добраться до них с помощью увеличенной боевой части. Вніч на 8 травня якраз був такий комбінований удар по всій території України, який завдав ворог, використовуючи ракети різних типів і дрони. Скажіть, будь ласка, наскільки є ресурсу у ворога і як часто він може проводити ось такі масштабні атаки? От вона вроді як масштабна. Да, 76 ракет, верні, 76 цілей йшло. Но если разложить ее по номенклатуре, получается один кинжал, два Искандера баллистических, одна крылатая Искандер, они все прошли, четыре ракеты прошли, четыре ракеты калибра, подводная лодка отстреляла, мы их сбили, то есть четыре калибра были уничтожены. Шли два Х-59, это скорее всего сушки сбросили, Х-59 ракета управляемая, мы их сбили. Шли шахеды, причем сбили мы большую часть. Шло 21 шахед, 20 мы тогда уничтожили. Вот вопрос был по крылатым ракетам. 45 крылатых ракет, 33 мы отминусовали. То есть, в принципе, если смотреть по каждой номенклатуре, так они немного их использовали. То один, то два, то четыре ракеты, ну только что крылатых четыре десятка, то есть больше четырех десятков. А реально они не потратились, если, если с этой точки зрения смотреть. Потому э, как раз э, вариантов того, что у них там не осталось ракет, так этих вариантов в ближайшее время не будет. И есть у них достаточное количество ракет по всех всей номенклатуре по всей номенклатуре, и они их будут однозначно использовать и пытаться миксовать. Вот такой микс, как мы видели последнее время. Почему? Потому что на каждую ракету разные модификации отвлекаются либо разные зенитно-ракетные комплексы, либо сложно ПВО их вместе всех, допустим, одномоментно уничтожать в разноплановые цели. Поэтому россияне точно будут работать этими, и причем вот, такой, вот, таким миксом ракет и в ближайшее время в том числе, главное цели указания. То есть они будут пытаться добраться до нашей энергосистемы, и сейчас, понимая, что к нам идет достаточное количество боеприпасов, будут искать точки, где разгружаются, перегружаются большое количество техники зарубежные, которые к нам будут заходить, и сейчас будут активизированы ну, практически все механизмы разведки до разведки у россиян на нашей территории. Ще одна інформація, яку хочу, щоб ви прокоментували. Франція заявила про те, що передасть Україні далекобійні ракети Скальп які підлягають утилізації. Йдеться про ракети, які е, з терміном придатності що минув, або зібрані були із прострочених компонентів. Так от, як повідомляють французькі змі, ці ракети. у трьох трех месяцев сделают придатными для застосування на французских заводах, а потім продадут их Украине. То на качестве ракеты не помещается жодним чином такая модернизация? Это дело в том, что ракеты, которые находятся в тубусах, так называемых, то есть они, допустим, хранятся в таком состоянии, и у них выходит срок давности. А что значит срок давности? Гарантированного, гарантированной вернее, давности по использованию. И вот когда выходят эти сроки, и можно продлить ресурс. Реально продлить, продлить ресурс, проведя некоторые манипуляции с этими ракетами. Там, выполнив задачу проверки двигателя, управления систем, ну и так далее. Там есть целый такой комплекс мероприятий, После того, как им провели, этот комплекс мероприятий для продления ресурса, они, в принципе, могут служить и французской армии столько-то времени, насколько ресурс продлен. У нас, кстати, вся авиация на уже разов в 10 ресурс продлевали вот таким способом. То есть уже самолеты давно, давно должны были быть списаны, но вот проводятся некоторые действия с самолетами, улучшаются их аэродинамические качества, ну, естественно, Провіряються всі узли арігати. та ж сама картина з ракетами. Тому от ці операції вже проведені, і ці ракети вже у нас. Тобто я думаю, в ближайше час почнуть працювати, ми їх увидим. Романе Григоровичу, щиро дякую, як завжди, за цікаву актуальну розмову із головних тем цього тижня і дня сьогоднішнього. Дякую, що знаходите часто можливість ділитися своїми роздумами з нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.